Накрыла серость января, как горная лавина, тоска, тревожный полумрак, депрессия берет. Подруга верная моя, присядем у камина, пусть этот маленький очаг в душе растопит лед. Вот разгораются дрова, потрескивая звонко, поставлю свечи я на стол, лаванду и ваниль. Вкусив горячего вина, поведаю негромко про чувства, горечь, суету, про сказку и про быль. А ты мне скажешь, все не так, все в жизни по-другому, что вновь себя я накрутил, а надо просто жить. А я скажу, не верю я ни дьяволу, ни Богу. Мне хорошо с тобой сидеть, печаль в вине топить. Ну вот, повеяло теплом, камин надал нам жару, и опустела уж совсем бутылочка вина. Теперь мой внутренний мирок на стадии пожара. Скажу тебе, моя душа давно тобой пьяна. Но ты, как гордая скала, вдруг оборвешь беседу. Ты скажешь в выражениях: я далеко зашел. Ну сколько можно убеждать, что я люблю соседа? Ну, с тобой поговорить, подумать хорошо. Ну ничего, раз вышло так, не будет кислой мина. Выходит, ты всегда права, раз нет огня в крови. И вскоре с женщиной другой сижу я у камина, и за бутылочкой вина горланю о любви.